Ой, бабушка Любавушка, ой, караул, пожар, пожар. Да что ты кричишь? Что случилось? Ну как что случилось? Смотри, скорее пожар горел, скорее надо все тушить. Ой-ой-ой-ой-ой, что делать? Да успокойся, мартышка, успокойся. Но это не пожар, это мы мусор жжем. Осень же. Ну ты что, смотри, листочки, вон, видишь, горят. Всякие старые стебелечки. Вон у нас же кукуруза была, знаешь, какие у нее были большие побеги. Вот мы все и жжем. Ой, правда, что ли? А я-то так расстроилась, думаю, горим. Как же мы будем зимой жить-то? Где тогда, если все сгорит? Не волнуйся, моя дорогая, все отлично. Вот смотри, видишь, ты еще сидишь в замечательном цветущем месте. Мы жжем здесь всякий мусор, он сейчас горит, будет чисто, красиво на нашем дачном участке. Так что не волнуйся, все в порядке. Ну хорошо, тогда пока-пока.